До свидания, друг, и прощай. А не прощайся. Это все, что останется. Что здесь? Это все. Ждут корабли осенью небе, прочь от земли. Очень приятно со всеми познакомиться. А дайте все в кружочек поближе. А дайте к костру все поближе. Ох, ничего себе. Ребята, вот кто не знает такой анекдот, может кто не знает, так шутя расскажу. Я просто буду его рассказывать просто без мата. Буду обобщать так. Охотники есть, нет? Рыболовы есть. Я вот охотник. Рыболов. Я охотник, знаете какой? На женщин только охотник.